Добрый день ну, сегодня около десяти часов дня поступил сигнал от местных жителей поселка Чумаки на горячую линию батальона Полка Дня о том, что неизвестные люди на берегу реки Саксагань якобы производят выстрелы из какого-то оружия. По результатам этого сигнала оперативная группа полка днепр выехала на место происшествия. Да, и по итогам было обнаружено трое неизвестных молодых людей, возле которых также было еще обнаружено мешки с сетями, скажем так, длинными. И очень много. Также при личном осмотре в их автомобиле был обнаружен травматический пистолет. При, по признакам травматический пистолет Ford 12 с э, достойным множеством э, патронов к нему. Так, ну э, по итогам была вызвана э, местные работники полиции для составления материалов и оформления всего этого обнаруженного, да, как поясняют данные лица, они просто сюда приехали э, на природу. Сети, сети, якобы они просто распутывали, там чистили, да, но по поводу оружия поясняют, не, не дают неоднозначные показания, якобы пистолет не ихний, а машине подкинули, нашли и якобы просто нашли, хотят испытывать его здесь попробовали испытать, ну Приедет местная полиция, да, будет установлено все объективные обстоятельства. Да, работаем и в Пятихадском и желтом э, в пятихатках и желтых водах э, наша оперативная группа парадин по направлению э, прав, правонарушений в области незаконного оборота мет, э, металлолома, э, также распространения и употребления и хранения наркотических веществ. Также незаконное изготовление, тоже распространение спиртных напитков, а именно самого. Ну и по всем другим, скажем так, правонарушениям, о которых нам сообщают местные жители на горячую линию, мы тоже выезжаем и разбираемся. Доводим до логического конца. Фиксируем данное правонарушение.